Всем доброе утро. У нас сегодня завтрак. Получается, это моя овсяная пицца, овсяный блин. Миланка не захотела, вообще готовила ей, но она не захотела. Она сказала, будет гренки, а гренки у нас сегодня с сыром. Вот так просто яйцо, 2 яйца, молоко, соль и сырок. Желательно, который плавится. Очень вкусно получается, такая золотая корочка поджаренная. Вообще, надеюсь, очень вкусно. Но мы уже так делали, поэтому я знаю, что это вкусно. У меня Сонечка заболела сегодня. Сонь. Вот мы только проснулись, маме пока некогда даже прическу ребенку сделать. Вот мы сейчас будем делать причесочку. Ну, теперь очередь Миланкина. Сонечка моя пришла, любопытная. Сейчас будет там нажимать все подряд. Ну все, я уже Соньке дала сиропчик вот этот. На 1 чайную ложку 2 капли вот этого сиропа. Мы посмотрели в интернете инструкцию. И сегодня у меня по плану... готовимся к Пасхе же, убираем все, расхламляем. Сегодня буду мыть холодильник. У меня здесь вот так вот все ужасно выглядит. Ну, ничего, сейчас будем. Там в банке сало, я не знаю, наверное, его в пакетик переложу. Оно в соли, в пакет переложу и в морозилку. В морозилке тоже сейчас посмотрим, что у нас там есть. Тёмая, сейчас, доченька. Это утка нам из деревни привезли. Вот эту надо выбросить. Это брокколи, уже старенькая. Косточки. Когда же уже собакам это все отвезет Кирилл? Здесь у нас клубника, перетертая с сахаром. Это у нас мясо. Мама давала свинина, говядина. И это у нас... вот это у нас утка, а там получается петух. Тоже с деревни. Это Кирилла мама привозила, а это знакомые. Так, ну и здесь тоже вот я сегодня буду варить супчик сырный. Надо достать курочку. Это спинка от курицы, когда я разделала. Здесь капуста. Мама давала большое ведро капусты, которая маринованная. Я ее заморозила много сильно и варю с нее борщ или щи. Блин, вон там еще тоже что-то накапало. Надо все полы мыть, убирать, в общем. И вот здесь я тоже сегодня буду убирать. Цветы уже надо повыбрасывать. Вот эту сковородку выкину тоже. Я буду оставлять ее. Нафиг она нужна. И вон там все разберу. Вам все покажу потом. У меня здесь уборка полным ходом. Помыла сейчас раковину. Фартук отмыла. Здесь не знаю, что делать. Тоже попробую помыть, ну, чтобы хотя бы вот этих грязных капелек не было. Мыла я сам смеситель вот этим антиналетом. Вообще его брала в фикс-прайсе специально для ванны. Тоже хорошо отмывает. И вот такой антижир. Я мою плитку, отмыла всю раковину. И еще забрызгала вот чайник. Тоже сейчас постоит немножко и буду его отмывать. Здесь у нас что? Хочу убрать сейчас всю посуду, помыть вот этот поддон. Там вообще ужас. Не люблю я такую конструкцию. Надо, чтобы он был вот этот сверху, хотя бы висел на каком-то расстоянии, чтобы водичка стекала в поддон. Его можно было взять, помыть и обратно поставить. А здесь получается все вот киснет, квасится. И поэтому сейчас буду тоже это все отмывать. Тоже буду отмывать вот этим антижиром Азелит. Очень хорошее средство. Я в основном все отмываю. Хорошо ведет себя это средство, в общем. Так, ну все, теперь вот сейчас буду мыть. So high, but you can't see it enough. Just find it and take it, don't let
it, don't let confuse it. Only then you begun. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby. Ну, вот здесь я уже намыла все, сложила посуду. Намыла чайник, что он у меня теперь выбивает. Пробки все. Я вообще в шоке. Короче, я не знаю, может у меня туда что-то залилось. Ой. Теперь придется вот так. Мама пришла кофе попить. Кипячу сейчас водичку. Вот кофе она принесла. У меня нету кофе. Также мне надо здесь убраться. Там что-то совсем все грязно. И еще и сломалась дверка. Сейчас, если найду отвертку, то прикручу. Обязательно надо это сделать. Постоянно туда, потому что лазишь. И вот так вот. Пол у меня, конечно, вообще грязный. Но я его в последний момент мою. После всего. Вот холодильник уже отключила. Размораживаю его. Достала здесь продукты кое-какие. И вот у меня вообще пустота, голяга. Вообще ничего нету. Так, и хотела, наверное, заморозить вот эти бананы. Это мама дала, переспела. Они внутри светлые, вкусные. Я их заморожу и будем делать с Миланкой, с Яриком смузи. Добавлять клубнику. У нас клубника вообще шикарная. Уже 260 рублей стоит. Где-то 250. Так, ну все, сейчас я немного приберу, чтобы было хоть место, где пить чай, кофе. Соня здесь с бабушкой играется, не дает попить ей кофе. Мама нам там постельное опять принесла, постельный комплект красивенький такой. Где-то потеряла плавочки детские по дороге. Говорит, ну такие красивые, да еще и 500 рублей, я офигела, если честно. Сколько штук? 3? 3 штуки. 499. Капец. Ну так вот, без трусиков будем, значит. Да? Ну, Сонька хоть разыгралась, а то она сегодня проснулась вообще вялая была. Ходили за водой, воды нет. Как всегда, у нас почему-то проблема постоянно в водомате в этом. Нет воды. Ярик придет, отправлю его там в другой район. Ну, наш район, другой дом. Миланочка здесь тоже кушает кукурузу. Невкусная? Мне нравится. Так она лучше, чем вот эта консервированная. Скоро, наверное, уже пойдет местная. Сами будем варить. Намного полезней. Без всяких там ешек. Пока буду мыть холодильник, у меня здесь уже варится курочка на суп. Куриная спинка. Все сейчас будет вариться. Потом, как всегда, буду мясо отделять от кости. И все, что нужно сюда добавлять. Картошку, морковку, лук, макарошки. Ну, такие маленькие, как их называют, паутинка. И в самом конце добавлю плавленый сыр. Такой вот сейчас покажу. Где-то он у меня здесь был. Вот он, дружба. Так, надо быстрее все убирать, чтобы дети могли покушать спокойно.
Так, хочу снять, что я уже сделала. Немножко отмыла стены. Кстати, надо вот еще выключатель сейчас потру. Так, это выбросить. Мусора столько сразу накопилось. Здесь тоже я помыла. Не знаю, какой будет результат. Раковина. Здесь все тоже отмыла. Приготовила суп. Еще добавила, кстати, сырок, чтобы он был прям сырный-сырный. Помыла холодильник. Хотите посмотреть, что у меня в холодильнике? Ничего. Хорошего. Муку, кстати, я буду пересыпать. Это мука. Я ее хочу пересыпать в баночку в другую. Так, здесь что у нас? Много посмотрела. Ну, посмотрела хотя бы, что у нас есть в морозилке, что можно приготовить. Главное, морозилка полная. Даже тыква есть у нас. А я про нее и забыла. Ну, сейчас немножко отдохну. Буду здесь убираться. Я не смогу лечь спать, если я не доделаю дело до конца. Сейчас цветочки надо выбросить уже, потому что они подвяли. Сковородки тоже надо убрать. Здесь вообще они отвратительно смотрятся. И буду убираться еще вот здесь. Здесь. Вот здесь. Так я и не прикрутила еще. Вот в этот, кстати, контейнер. Я сейчас его помою. Пока высохнет, я туда муку хочу пересыпать. В общем, вот как-то так пока. Сейчас немного передохну. Устала что-то совсем. И буду дальше делать. И, кстати, надо мыть окна. Окна — это отдельный день у меня будет, потому что я уже сегодня не потяну окна. Уже и темнеет на улице. Поэтому вот так, как-то вот так. Ну, еще не сказала, что заказала тюль. Здесь у нас будет двойное полотно. Ну, 2 штуки, чтобы можно было на балкон выходить спокойно. Нашла я вот такое, штатива у меня нет. Нашла вот такую штучку. На ней я сегодня и снимала уборку. Пока так. Окна вообще заляпаны. Кошмар. Ну и когда придет тюль, уже купим гардину. В Леруа я смотрела. Там я ее и возьму. Потому что на Валбересе я сколько не смотрю, там двойные, тройные. Я не хочу. Я хочу, чтобы она была слитная, не провисала, не отходила, ничего. Вот так. Я здесь пока намывала стены, приофигела. Короче, смотрите, что я увидела. Та-дам! Розетки капец. Вот так вот. Я вообще в шоке. Здесь тоже все подклеилось. У меня плитка почему-то живет своей жизнью. Я включаю одну конфорку, другая работает тоже. Я не знаю почему, может, поэтому так все и поплавилось. Чайник у меня такой чистенький, красивый, но не работает. Тоже намыла хозяюшка. Так, здесь у нас что? Это рисунок. Я думала, грязь какая-то осталась. В общем, вот так. В одном месте мы делаем, в другом у нас ломается. Вот так у нас, наверное, всю жизнь не будет ремонт в квартире. Будем все ремонтировать. Так, сейчас посмотрим. Открывается. Так, чуть-чуть повыше. О, так вот. Сейчас хорошенько прикрутим, чтобы она зафиксировалась. И вот здесь тоже уже разболтались. Туда-сюда ее, потому что открываем. Ой, все. Сейчас я домою. Здесь тоже фасад грязный. Надо помыть. Так, ну в общем, мне нужно куда-то определить вот эту посуду. Ну, в основном я всем этим пользуюсь. Сонечка здесь занята делом. Она рисует. Сейчас я еще дам пластилинчик. Вот такой взяли пластилин.
фикс прайсе. 12 цветов. Это они уже вот столько слепили. Я тебе открою один. Хорошо? Я хотела здесь сделать с ней аппликацию. А он не прилипает. А сейчас прилип, когда засох. Смотрите. Это Соня все сама. Вот молодец какая, да? Посмотрела, что мама хочет прикрепить к листику. И сама все вот такое сделала. Давай сюда же. Только цвета надо добавить. Зеленый, красный. Какой ты хочешь? Это синий. Синий. Oh baby, baby, why you acting this way? I just remember all our days up the interstate when we were driving down the 408, and you would smile just like the sun that you emulate. Now you mitigate my love, mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love, mitigate my love. Mitigate my love, oh, mitigate my love, mitigate my love. When we were younger, we would talk so late. Так, ну все, я на сегодня закончила, наконец-то. Все чистенько. Помыла все боковушки у стола, были очень грязные. Также вот здесь вот так вот у нас теперь. Так, суп сейчас остынет, поставлю его в холодильник. Подоконник у нас вот так будет выглядеть пока какое-то время. Ну и лекарства я не стала убирать, потому что мы лечимся. И смысл их убирать, туда-сюда раскладывать. Ну все, наверное, завтра уже у меня будут окна. Клеила когда вот эту штуку, которая мне держит телефон. Смотрите, какие следы теперь остались. В общем, надо разбираться с окнами. Завтра помою здесь окно и помою у детей в комнате. Спасибо, что смотрели мой влог. Надеюсь, я не замучила вас сегодня вот этой уборкой своей. И кого-то даже мотивировала, может, на уборку. Вот потихонечку готовимся к Пасхе. Всем пока-пока.